Это будет очень простой, экономный, при этом сытный и вкусный пирог. Количество ингредиентов буду называть так, чтобы вы смогли приготовить этот пирог даже без весов. Нам понадобится 2 яйца. Яйцам добавим большую щепотку соли, 3 столовых ложки сахара, а также по желанию для прекрасного аромата добавим 1 чайную ложку ванильного сахара. Теперь все хорошо перемешаем венчиком, чтобы соль и сахар полностью растворились. Дальше беру 130 граммов творога и просто его раскрошу в миску. А затем перемешаю с яйцами. Мелкие крупинки, конечно же, останутся, но это придаст приятную консистенцию пирогу. Дальше добавим в тесто 60 мл молока комнатной температуры. Это 4 полных столовых ложки. И также выливаю в тесто 4 столовых ложки растительного масла без запаха. И опять все перемешаю вместе. Следующий ингредиент – мука. Здесь у меня 140 граммов. Это 1 стакан на 250 миллилитров. В муку кладу 1 чайную ложку разрыхлителя. Муку с разрыхлителем просеем в тесто. И опять все вместе перемешаем. Тесто получается довольно густым, как сметана или как густой йогурт. Если ваше тесто получилось более жидкое, добавьте немного муки. Если более густое, добавьте немножко молока. Также по желанию в тесто можно добавить какие-нибудь сухофрукты, например, изюм. Аромат у теста замечательный, пахнет творогом и ванилью. Дальше возьмем сковороду с толстым дном и смажем сливочным или растительным маслом. Диаметр моей сковороды 26 сантиметров. Также этот пирог можно выпечь в духовке. Тесто распределим равномерно. Кстати, для этого рецепта вы можете также использовать сковороду меньшего диаметра. Теперь сковороду накроем крышкой. Желательно, чтобы в ней было отверстие для выхода пара. Будущий пирог в сковороде ставим на плиту на самый маленький огонь. Через 20 минут я проверяю свой пирог. Он стал очень пористый, можно увидеть много дырочек, и абсолютно плотный, то есть он полностью готов внутри. При этом мы можем видеть, что стеночки и дно стали красивыми и золотистыми. По желанию этот пирог можно перевернуть при помощи тарелки или крышки, чтобы низ также красиво позолотился. А можно просто оставить в таком виде, что я и сделаю. Пахнет этот пирожок потрясающе аппетитно. Готовьте с удовольствием и не забудьте подписаться на канал. Нажимайте колокольчик под видео, чтобы видеть и другие интересные рецепты. Консистенция у нашего пирога очень приятная, напоминает влажный творожный кекс или маффин. Надеюсь, что этот простой пирог порадует вас и вашу семью. Всегда хочу пожелать вам приятного аппетита, крепкого здоровья и мирного неба над головой. Посмотрите, как замечательно получился пирог. Посмотрите, как он полностью пропеченный, пористый и насыщенный. Внутри замечательные крупинки творога. Наслаждайтесь пирогом, ну а мы с вами увидимся в следующем вкусном видео.